шире есть место, где добрая сказка с нетерпением ждет там своих дошколят. В ней живут любовь, добродетель и ласка, а называют место детский сад. Здесь нам интересные книжки читают, здесь и волшебство, и десятки чудес. Здесь герои злых колдунов побеждают, и даже свой ученый кот здесь есть. Приходите в гости к нам, поскорей приходите в гости к нам, и увидит каждый сам воспитатели, здесь вместо мам. Я не просто воспитатель, я наставник, друг, преподаватель, и уже как пару лет я учитель, логопед. Дети, чтоб красиво говорили, чтобы речь свою любили, звуки я детишкам ставлю, всесторонне развиваю. Как надо много потрудиться, чтоб рычать красиво научиться, чтоб как змея шипеть притворно, как жук жужжать задорно, с протяжным летать как самолет, как злой комар звеня отправиться в полет. Фальшивый звук с трудом сдается, а правильный никак не удается, и каждую фонему надо отточить, в слогах, словах и в тексте закрепить. Со мною можно петь, играть, свои идеи в жизни воплощать. И чтобы детям было интересно, у нас в саду есть увлекательное место. Там столы песочные стоят, и ребят к себе манят. Дорогие ребята, сегодня у нас необычное занятие. Мы будем работать со световыми столами и автоматизировать звук какой? Да? Молодцы. Но прежде чем начать работу, нужно познакомиться с правилами, да? Итак, ребята, давайте вспомним, как и где находится у нас язычок, когда мы говорим звук «с». Давайте скажем «с». Озвучивать насос, когда мы накачиваем, такой звук происходит. Давайте одной ручкой посмотрите, как возьмем в ручку песок, будем тихонечко сыпать и говорим, как большой насос, издаем звук. Увидели? Да. Мы берем и смотрите, не одним сплошняком, а по чуть-чуть. Кулачок разжимаем, чуть-чуть освобождаем и звук говорим, Диана, маленький. Пожалуйста, какие животные изображены? Какой звук спрятался? С, да? У нас собака. Где у нас? В конце, в середине или в начале? В начале. Молодцы. Слон. Где? В начале слова, да? Осел. Где звук? В середине. Молодцы. И гусь? Где? Нет, гусь. В конце. Молодцы. Итак, сейчас они у нас отправились
ручеек. Давайте сначала выровняем свой вот такой стол. Вот так вот. Будем рисовать речку, но под звук какой? Под звук как можно больше наберем воздуха. Посмотрите, посмотрите ко мне на стол, Ярослав. Почти змея. Да. Посмотрите, какая у меня длинная река получилась. Видите? Так, вы готовы приступить к заданию? В гости к Ярославу придет слон. Найди мне слона. Все, не трогай, держи его, держи. Так, к Милене у нас придет ослик. Ищи ослика. Ослик. А к Диане придет поросенок. Ищи поросенка. Нашла? Итак, когда животные пошли на водопой к речке, они оставили свои следы. Давайте теперь, как должны следы отпечататься на песке? Они должны пройтись у вас, не касаясь речушки, и оставить свои следы. Так, мне достался тоже поросенок. Смотрите, поросенок идет и оставляет свои что? Следы. Следы. У нас следы слова. На какой звук начинается? Молодцы. Итак, теперь ваши животные оставят следы. Ребята, посмотрите на экран и вспомним, как выглядит звук «с», да? А теперь попробуем нарисовать его на своих столах. Камушки себе и украсим свою буковку. Давайте выбираем. Вам понравилось занятие? Да. Какой звук мы повторили? Молодцы! Песком рисовать увлекательно. Песок засыпаешь ты на стекло, что снизу светом освещено, и, включая воображение, рисуешь всем на удивление. Песок развивает моторику, речь, внимание, память, мышление. Непоседу любого он может увлечь и даже поможет чтению. Что же нужно для игры с песком? А нужно в сущности так мало. Любовь, желание, доброта, чтоб вера в детство не пропала. Я рассказала вам только крупицу, как песок помогает детям развиться.